Дорогие друзья и гости нашего канала, всем привет! С вами Людмила, и сегодня предлагаю вам вместе со мной связать вот такую стильную модную шапочку, которая вяжется очень просто, удобно в носке и очень теплая. Вот такую пряжу я взяла, New Fashion Double Knitting. Очень мне понравился цвет. В общем-то, это стопроцентный акрил. Я не знаю, какая марка у вас будет, но стопроцентный акрил, 300 метров в 100 граммах. И крючок под эту пряжу у меня 4 миллиметра. Шапку начинаем вязать с резинки. Для этого набираем 10 воздушных петель. Цепочка из 10 воздушных петель. Одна, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11 это воздушная петля подъема. Первый ряд провязываем в каждую воздушную петлю, начиная со второй петли, столбиками без накида. В первом ряду должно получиться 10 столбиков без накида и 1 воздушная петля подъема. Это как тоже столбик. Вот провязываем последнюю петлю, воздушная петля подъема, переворачиваем вязание. Начиная со второго ряда и все последующие ряды мы будем вязать столбиками без накида, но берем каждую петельку за переднюю стеночку, за переднюю стенку. Вот мы видим петельку каждую, вот это задняя стеночки петелек, а вот это передняя. Мы берем каждую за переднюю стенку. И провязываем до конца ряда все петли столбиками без накида за переднюю стеночку. Провязываем последнюю петельку ряда, затем воздушная петелька и переворачиваем вязание. Следующий ряд будем вязать точно так же за переднюю стенку столбиками без накида. Вот очень хорошо мы видим ряд из этих петель, задняя стенка, а мы будем вязать за переднюю стенку. Таким образом у нас будет получаться резинка, которая будет шириной в 10 петель, а по длине она будет столько сантиметров, каков объем головы, необходимый для вашей шапочки. Я вяжу шапку для девочки с объемом головы 53 сантиметра, значит длина этой полоски у меня будет максимум 53,5 сантиметра. Ну, полсантиметра я даю на то, чтобы потом эту резиночку сшить. Я не знаю, какую пряжу вы возьмете для вязания этой шапочки, но вот у меня акрил, он очень практичный в плане для шапок. Он не скатывается, он долго очень носится, он очень хорошо стирается, быстро сохнет. Ну, в общем, для шапочки это хороша пряжа. Это светлая пряжа такая, она будет часто стираться, поэтому хорошо было бы, чтобы она не сваливалась. Как шерсть, например, она начинает скатываться и она начинает усадку давать, поэтому я и выбрала акрил. Вы выберите сами. Вяжем всю эту полосочку столбиками без накида. Это будет резинка шапки. И продолжаем ее вязать на необходимую нам длину. Вот резинку я провязала уже.
Сейчас буду замерять длину. Мне нужно, чтобы было 53,5 сантиметра. Ну вот сейчас просто смотрю, что получается у меня. Резиночка должна быть у меня по объему головы. Получается 53,5 сантиметра. Все, что нужно. Теперь ее нужно сложить напополам. И мы ее сейчас сошьем, вернее свяжем вместе. На этой шапке у нас не будет ничего сшиваться, и вообще будет единственный шов. Это вот когда мы связываем резиночку. Вводим крючок в каждую петлю этой стороны и в каждую петлю второй стороны и связываем столбиками без накида. Той же самой нитью, которой мы вязали эту резинку, мы продолжаем вязать этой же нитью. В одну петлю одного края и в одну петлю другого края. И в каждую петлю вот так между собой связываем столбиками без накида. Фактически эта шапка у нас получается бесшовная, то есть мы ни разу не обрежем нить. Только начало нити, когда мы начинаем вязание, и самый последний стежок, когда мы сделаем, провяжем последнюю петельку, вот там еще мы конец нити обрежем. Все, других обрезаний нити, прерываний вязания у нас нет. Довязываем до конца ряда. Вот мы вяжем последнюю петельку, и все, мы сшили оба конца нашей резиночки, и теперь будем продолжать вязание уже тела шапки. Первый ряд начинаем с воздушной петли подъема, и дальше все петли вяжем столбиками без накида. Вяжем с изнаночной стороны. У нас вот здесь шовчик у нас идет, и мы вяжем с этой стороны все петли столбиками без накида по кругу. И вот на этом этапе мы сейчас спрячем конец нити, который у нас остался при начале вязания. Как раз сюда мы его запрячем под эту резиночку. Каждую петельку здесь хорошо видно. У нас тут узор такой резинки между столбиками в столбик, между столбиками в столбик. То есть каждую петлю не пропуская вяжем столбики без накида и провязываем все это до конца ряда. Вот мы уже в конце ряда, тут осталась последняя петля, довязываем ее, и затем соединительный столбик в первую петлю начала ряда. Закрепляем воздушной петлей, и вот у нас получился первый ряд. Вот это у нас будет лицевая сторона и изнаночная сторона. Теперь вяжем следующий ряд. Одну воздушную петлю мы набрали, набираем еще одну воздушную петлю, 2 петли в начале ряда, и начинаем вязать второй ряд. В первую петлю делаем накид, в первую петлю протягиваем нить, далее не провязываем ее, делаем снова накид, снова протягиваем нить, не провязываем, делаем третий раз накид, протягиваем нить. И вот теперь мы провязываем все эти нити, которые на крючке, столбиком без накида. Теперь повторяем, пропускаем одну петлю и снова во вторую петлю делаем накид, протягиваем нить, не провязывая, накид, протягиваем нить, накид, протягиваем нить и провязываем все петли, которые на крючке у нас, столбиком без накида. Делаем то же самое. Снова пропускаем петлю и повторяем заново. Вот такой у нас рисунок. Еще раз покажу. Делаем накид, пропускаем петлю, во вторую петлю протягиваем нить, не провязывая, оставляем на крючке. Еще раз накид, протягиваем нить, и третий раз накид, протягиваем нить. Потом все нити, которые находятся на крючке, провязываем столбиком без накида.
Вот такой получается рисунок в виде шишечек как бы. И довязываем до конца ряда. То же самое повторяем. В конце ряда вот последний довязываем рисунок. И затем соединительным столбиком мы ничего соединять не будем. Сразу плавно переходим ко второму ряду. То есть продолжаем рисунок. Вот где у нас в начале ряда 2 воздушные петли подъема. И вот как раз сразу за ними накид. Вводим крючок, вытягиваем нить, не провязывая, накид, вытягиваем нить, не провязываем, накид, вытягиваем нить и провязываем все петли на крючке одной петлей столбиком без накида. Продолжаем также вязать, только теперь вот эти у нас шишечки, которые образовываются, они будут в шахматном порядке располагаться. Швов у нас здесь не будет, закрытия рядов тоже не будет. Мы будем просто вязать по кругу один и тот же рисунок на необходимую высоту. Я буду провязывать где-то 19 или 20 рядов. Я посмотрю по высоте. Вот так у нас он будет выглядеть. И вяжем дальше вот здесь вот в промежутках между провязанными вот этими узорами мы ввязываем новые узоры. Вот снова доходим до конца ряда, ориентируюсь по шву на резинке, да, и вяжу дальше, продолжаю то же самое. То есть вяжем круговыми рядами вот до самого верха. Контролировать, отмечать ряды тут абсолютно не вижу никакого смысла, потому что очень хороший ориентир у нас шов на резинке, вот этот, который мы завязали, да. И когда будет высота достаточная, я просто по этому шву буду видеть, где конец ряда, начало, я посчитаю ряды и буду закрывать уже шапочку. Вот уже полотно я провязала. Сейчас посчитаю, сколько тут у меня рядов. Вот здесь у меня начало ряда, сейчас отмечу его маркером. Довяжу до начала ряда, до конца ряда, и все, и буду закрывать уже шапочку. При вязании вообще очень просто, легко вяжется, потому что узор простой, вяжется быстро. Такую шапочку можно связать за 2-3 часа при том, что вы просто никуда не отвлекаетесь. Вот, довязала до конца ряда. Теперь маркер убираю и считаю, сколько у меня получилось рядов всего. Девятнадцать рядов. Вот этого достаточно для высоты шапочки. В сантиметрах я померила, это получилось 22 сантиметра. Все, я считаю, что достаточно. Теперь связываем верх шапки, складываем ее ровно пополам и вводим крючок в следующую середину с другой стороны шапки. Провязываем столбиком без накида, как мы делали это на резинке, также будем связывать вот концы шапки. Получилось у нас 2 половины шапки. Теперь снова следующую половину шапки пополам складываем и сюда провязываем. Вот смотрите, я просто делаю это вот таким образом, крючком. Вы можете взять просто иглу и связать конец, можно его стянуть как угодно, но мне нравится вот если делать так. Углы складываем посередине, стягиваем, стягиваем, стягиваем по очереди, и потом получается очень красивый верх шапки. Вот здесь уже еще меньше уголочки такие остаются. Мы тоже их делим напополам и тоже стягиваем все по очереди. И в итоге этого будет достаточно, чтобы шапка выглядела красиво.
И вот остался последний уже не прошитый уголок. Также его стягиваем в середину. Ну а теперь закрепляем эту нить 3 воздушными петлями, и нить можно обрезать. Все, шапка готова. Вот этот конец нити, что остался, мы его спрячем в вязание потом, а шапку уже можно сразу будет носить. При желании можно пришить бубон, но я скажу вам, что очень красиво смотрится верх шапки, и тут ничего не надо, сейчас модно вот именно такой фасончик, без всяких бубонов. Друзья, если это видео вам понравилось, поставьте, пожалуйста, лайк. Не забудьте подписаться на канал, чтобы получать уведомления вовремя. Если есть какие-то вопросы, вы можете писать их в комментариях. Я на них на все с удовольствием отвечу. И до новых встреч, друзья!